Доброго времени, дорогие друзья! Точечный массаж и массаж метода цигун, который поможет вам избавиться от хронического кашля. Возможно, от аллергических реакций, бронхитов. Точки, которые мы применяем. Первая точка расположена в конце скуловых костей, около носа. При нажатии вверх как раз эти точки. Чуть-чуть нажимаем вверх и массируем. Кроме всего, это поможет справиться с заложенностью в носу, если оно у вас присутствует. Следующая точка – грудина, где начинается, там такая выемка. Массируем эту точку. Чуть-чуть направляем вниз. И точка, опускаемся ниже. То есть ключица — это первое ребро, второе ребро. И здесь такой выступ у нас есть. Ниже этого выступа точка. Массируем ее в одну, в другую сторону. Несколько раз в день. Примерно около 30 секунд 1 минуты. Все эти точки рефлекторно связаны с головным мозгом и влияют на дыхательную систему. Благотворно влияют на ваше дыхание. С помощью этих точек можно избавиться и нужно избавиться от кашля, хронического кашля, хронических бронхитов и других заболеваний легочной системы. Массаж цигун. Вот тут треугольничек у нас от плеча, ключица вверх. Массируем эти треугольники. Особенно останавливаемся на тех местах, где есть болезненность. Прорабатываем и избавляемся от кашля. Массаж меридианов рук. Здесь находится, кроме всего, и меридиан легких. Делаем вдох и на выдохе хлопаем вниз. На вдохе вверх. На выдохе по внутренней поверхности. На вдохе по внешней. Можно хлопать довольно активно. Выполняем 5-7 похлопываний. Главное, не забывайте, что прежде чем выполнять массаж цигун, нужно принять определенное положение тела. Станьте ровно, ноги примерно на ширине плеч, колени чуть-чуть согнуты, руки свободно висят, не прижимаем и сильно не убираем. Макушка тянется к небу. Дыхание спокойное. Направьте внимание на свои легкие. И сделайте массаж. Перед этим можно выполнить регулировку дыхания. На вдохе поднимаем руки кистями вверх. Делаем вдох. И на выдохе опускаем вниз. Вдох. И выдох. Чуть-чуть приседаем. Чуть-чуть сгибаем колени. Это даже не приседание. Вдох. Выдох. После этого помассируйте треугольники. Сделайте массаж меридианов рук. И промассируйте активные
точки. Берегите себя, будьте здоровы, не забывайте задавать вопросы и оставлять комментарии. Альтернативные площадки, ссылки на альтернативные площадки ВКонтакте и Яндекс.Дзен под описанием. Увидимся в следующих видео.